Всем добрый день! Давно не было видео на моем канале, и сегодня хочу рассмотреть две темы, абсолютно, казалось бы, не связанные, но на самом деле все не просто так. Это активизация венозного кровообращения и кашель. А средство у нас будет одно, можно так сказать, палочка-выручалочка в двух направлениях, это эфирное масло кипариса. И в конце я расскажу, почему я его решила сегодня взять на обзор, потому что все не просто так. Итак, давайте пойдем вообще, что такое кипарис. Эфирное масло кипариса, оно добывается из зеленых листочков, и у меня, например, ассоциация, я когда чувствую этот аромат, вот эти зеленые листочки, свежесть травянистая, хвойная, я сразу вспоминаю Крым. Не зря людей отправляли в Крым, когда был туберкулез, да, люди страдали туберкулезом, бронхолегочными какими-то проблемами, чтобы люди дышали вот этим морским хвойным воздухом, который благоприятно воздействует на бронхолегочную систему. Если есть затянувшийся кашель, если кашель сухой, если человек, у него голос пропадает, вот кипарис, пожалуйста, будет работать прекрасно. А если мы туда еще тимьян добавим, ну это вообще просто бомба. Бомба в хорошем смысле слова, будет быстрый восстановительный эффект. Но если у вас нет сейчас возможности или вообще нет возможности куда-то выехать по тем или определенным причинам, к морю, например, вот этот климат, Греция, Крым и так далее, то вы, пожалуйста, можете себе устроить такой небольшой отдых прямо у себя в комнате, сидя на своем любимом стуле. Итак, что нужно сделать? Капнуть кипарис на ладонь, растереть, не обязательно даже эфирное масло, не обязательно базовое масло взять, все растерли на ладонях, подышали и растерли себе и шею, и грудь. Если область покрытия большая, например, у мужчин грудь большая, то возьмите базовое масло, капните там 3-5 капель и капельку кипариса. И в течение дня тоже повторяйте эту процедуру. Теперь поговорим с вами про кровообращение, венозное кровообращение ног. Кипарис является прекрасным спазмолитиком, и он очень хорошо подтягивает ваши вены. Я очень люблю использовать кипарис после тренировок, особенно силовых. Например, если штангу вы поднимаете, если вы бегаете, если у вас длительные какие-то походы, маршруты, бегом занимаетесь, если есть синдром беспокойных ног, ноги распухают и сложно потом одеть ваши ботинки, то кипарис обязательно используйте курсом. Не то, что раз от раза, а каждый день на протяжении месяца наносите кипарис, например, утром и вечером. Утром и вечером с базовым маслом наносим на всю до колен. Если интересен рецепт при варикозном расширении вен, обязательно мне пишите в комментариях. Я хотя бы буду знать, какие видео актуально снимать, на какие темы, что вам интересно. И я напишу рецепт этой смеси, мы с вами вместе ее сделаем. Я скажу, что нужно делать и как ее правильно наносить. Также, так как кипарис очень хорошо работает с сосудами, мы также можем его наносить и на кожу. Если есть какая-то гиперемия, если есть сосудики близко расположены, если есть розацея или розация, да, как ее правильно называют, если есть сосудистые звездочки, например, на теле, то кипарис тоже очень хорошо будет работать. Не случайно я в самом начале видео сказала, что буду говорить об этом масле, потому что в эмоциональном плане оно очень хорошо заземляет, стабилизирует. И когда человек испытывает вот эти стрессовые ситуации, когда есть такой неспокойный период жизни, когда ты не знаешь, что произойдет завтра, что произойдет там через месяц, некоторые люди начинают страдать бессонницей. Но бессонница — это немножко отдельная вообще тема. Но кипарис очень хорошо вот как раз применять, распылять в такие периоды жизни, когда есть, возможно, тяжелые какие-то утраты. И на физическом, эмоциональном уровне. Сказать дополнение, когда мы используем кипарис, если женщина в положении, если она кормит грудью, кипарис мы убираем, мы его не используем. Я советую вам кипарис попробовать подышать его с ладони,
в течение, например, дня вы можете капельку лимона, то добавить какого-то цитруса, и уже будет немножко другой эффект. И кипарис вообще тоже используют, когда человек, он не знает, куда дальше двигаться, он в таком немножко, вот, нужен небольшой толчок, нужна небольшая уверенность, и кипарис как раз будет очень хорошо в этом направлении работать. Попробуйте на него его нанести на свои стопы и заднюю поверхность шеи. Обязательно оставляйте комментарии, ставьте пальцы вверх и записывайтесь на мой канал, как многие блогеры говорят. Ну а я практикую здоровый образ жизни и делюсь с вами своими рецептами, что я попробовала, что сработало на мне, на моей команде, потому что у меня я не только рассказываю об эфирных маслах, но также и активно строю бизнес с эфирными маслами.